Подводные лодки Черноморского флота РФ проводят военные учения у берегов оккупированного Крыма. Российские подводные лодки Черноморского флота проводят военные учения у крымских берегов. Об этом сообщает пресс-служба ЧФ. В ходе учений подлодки отрабатывают тактические маневры, один экипаж отрывается от слежения, а второй максимально длительно его поддерживает. Отмечается, что учения проходят в соответствии с планом боевой подготовки ЧФ и направлены на повышение уровня профподготовки личного состава. Сейчас в состав Черноморского флота РФ в Крыму входит 12 подводных лодок.